воспитатели все время говорили родителям моим, что вот он такой весь поет и поет, а сколько можно. Всегда мечтал быть рок-звездой, вот прям. А потом просто в моей жизни случилась опера, и я не смог устоять. Если это очень сложная партия, если это очень сложный спектакль, сложно потом из гримерной комнаты пойти сразу же домой. Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном – о человеческой жизни. Мы поговорим с солистом приморской сцены Мариинского театра Ильей Астафуровым. Здравствуйте, Илья. Здравствуйте. Знаете, что про вас говорят? Что вы запели первый раз в детском саду песню «Мои мысли, мои скакуны» Газманова. Было такое дело? Да, было такое дело, вспоминаю. Очень отчетливо это помню. А сколько вам было лет? Ну, точно не могу сказать. Примерно. Видимо, где-то лет 5, наверное, было. А с чего вдруг мальчик запел? Даже, знаете, сложно очень ответить на этот вопрос. Помню, что вот как выходили на прогулку, значит, там была беседка, я, значит, вставал на стол и начинал петь, и все вокруг меня, значит, собирались, и вот такие вот у меня воспоминания, что вот именно песню Газманова. «Мои мысли, мои скакуны». Но она тогда была хитом, наверное, да, из каждого утюга звучала. Совершенно верно. Ну, вас похвалила воспитатель, не помните ли, как вот? Да, воспитатели меня часто очень хвалили, вот, им очень нравилось. Мы жили же в военном городке, там все друг друга знают, и воспитатели все время говорили родителям моим, что вот он такой весь поет и поет, а сколько можно. А вы пели и пели в детстве? Певучий был? Да, я был громкий, звонкий, певучий, рот вообще не затыкался. Астафуров Илья Николаевич родился 29 октября 1986 года во Владивостоке. После окончания музыкальной школы поступил во Владивостокское музыкальное училище по классу хорового дирижирования. В 2012 году окончил Дальневосточную государственную академию искусств по специальности сольное пение и оперная подготовка. Спустя год стал солистом Приморской краевой филармонии, а в 2015-м – солистом оперной труппы Приморского театра оперы и балета. С 2016 года по настоящее время работает в составе оперной труппы Приморской сцены Мариинского театра. Сыграл в более чем 30 спектаклях. В 2018 году совместно с ансамблем народных инструментов «Садко» представлял Россию на зимних Олимпийских играх в Пхеньяне. С 2022 года педагог по вокалу в Дальневосточном институте искусств. Ведет активную концертную деятельность. В июле 2023-го дебютировал на сцене Мариинского театра в Санкт-Петербурге. Вообще мальчик Илья какой был в детстве? Послушный или с характером? Вы знаете, я был непослушным ребенком, я постоянно куда-то убегал, меня постоянно искали, мама постоянно нервничала, ей приходилось много очень, конечно, терпеть мои выходки. Вот, да, как бы так скажем, я никогда не сидел на месте, постоянно. Ну, поддавали, наказывали? Ну, естественно, конечно. Как положено все конечно, было. как положено, наказывали, в угол ставили, говорили, вот, больше никуда гулять не пойдешь, да что же это такое? Да что Почему вы должны по всему гарнизону тебя искать? Даже был такой случай, когда мы ездили в отпуск к родителям в Астрахань. У меня просто родители не из Дальнего Востока, у меня отец из Астрахани, мама у меня из Казахстана. И вот я взял и убежал. Вот. Потом меня родная тетя искала и говорила, да что ж такое, что же ты за племянник такой? А убегал, хотелось воли, не знаю, что-то интересного, куда-то, вот что-то ж манило. Да, мне было всегда все очень интересно, любопытно. А кто ваши родители, Илья? Я не из музыкальной семьи. Вот. Ну, моя мама пела в детстве в хоре. Видимо, это как-то вот от нее у меня передалось. Достались. Да, у мамы очень красивый голос, она красиво очень поет. Отец военный, вот, мама у меня техник связи, но тоже работала в военной структуре. А сегодня, когда собираетесь за семейным столом, можете попеть, сказать, мам, давай что-нибудь там споем? Да, конечно, у нас есть такая вот традиция, когда мы собираемся за столом и все начинаем петь, но запевает не я, запевает у меня папа. У меня папа любитель начинать песни петь. В каком году вы заканчиваете школу?
В 97-м году. 97-й год. Ну вот тогда уже, наверное, в космонавты мальчишки не мечтали идти, но мечтали идти в юристы, не знаю, юристами, там, банкирами, менеджерами, еще кем-то. А у вас опять пение, опять вокал, опять творчество. Почему? Ну вот как-то музыка меня не оставляла и не оставляет до сих пор. Просто я тогда вот твердо и четко для себя решил, что я хочу именно вот в этой области развиваться профессионально. Правда, пока не понимал как, просто музыка всегда была со мной, и просто так вот получилось, что я же еще в музыкальной школе же параллельно с общеобразовательной учился. По классу какому? Сначала я учился по классу домры, потом по классу фортепиано. Потом уже я понял, что хочу развиваться дальше по музыке и поступил в наше Владивостокское музыкальное училище. Вы закончили музыкальный колледж, как сегодня говорят, потом Дальневосточную академию искусств. Да, все верно. Ну, Профессия. чему певца высшая школа научит? Ну, по-моему, тут Господь Бог больше дает. Знаете, талант и природа – это еще далеко не все. Да, это, не все сослагаемые успеха. Да, это далеко не все. То есть есть такое понятие, как школа в технике пения. Это и культура пения, и техника вокала соответствующая. То есть вот как певец умеет пользоваться своим голосом, насколько у него, ну, предположим, там выровнены регистры, как он умеет пользоваться красками. Это все очень важно, и это также мы это все получаем, вот, когда учимся. Вы начинали свою карьеру солиста где? Как только я закончил нашу Академию искусств, тоже сейчас Институт искусств, я пошел сразу же работать в Приморскую филармонию. Солистом? Да, солистом. И что, вы пели эстраду? Нет, я также пел классические произведения, романсы, арии из опер. Вот, ну, какие-то, может быть, такие были современные, и что-то из мюзиклов, вот я вот вспоминаю. Вот, современную академическую музыку, то есть вот так. Ах ты, душечка, красная девица, Сколько лет вы работаете в Мариинском театре на Приморской сцене? 10 лет. 10 Уже лет. 10 лет. Уже 10 лет, так сказал Илья, немножко грустно. Уже 10 лет. Вам не тесно, молодому-то, в принципе, еще человеку в этих академических рамках вокала, этого академического? Он же веками не меняется. Вы знаете, на самом деле этот Олимп, этот Эверест, его каждый раз, когда покоряешь, понимаешь, что есть куда стремиться, есть чему учиться. И рамки это только слово, это только название, что вот академическое пение. Но оно только так вот на слуху кажется. И что там есть место для творчества, для каких-то исканий новых красок? Несомненно, конечно, обязательно. Потому что, во-первых, оперный певец – это прежде всего как спортсмен. То есть каждый раз нужно держать голос свой в тонусе, нужно постоянно заниматься, постоянно учиться. Мы всегда чему-то учимся новому. Мы всегда что-то изучаем, уже поем и на разных языках. Мы поем абсолютно разную музыку. То есть русская музыка, немецкая музыка, французская музыка, они очень отличаются и по музыкальному языку, ну и, конечно же, и по просто вообще как по языку. Илья, а как можно выучить партию на итальянском, на немецком, не зная языка? Мы же для этого вот изначально сначала учимся в высшем учебном заведении, где нам преподают основные языки оперы. Язык оперы у нас же ведь итальянский. То есть мы изначально уже с этим языком знакомимся, а потом, когда мы начинаем работать, с нами работают коучи, преподаватели по языку. То есть они учат нас, как ставят вам. Ставят, да, то есть ставят и произношение, и как мы должны ту или иную фразу спеть. То есть вот таким образом. А у вас тенор? Да, у меня певческий голос тенор. А что такое голос? Голос – это нутро человека, это его
его лицо, его зеркало, голос. Потому что бывает так, что по пению можно определить, злой человек или добрый. Правда? Да. Вот я, например, чувствую это. То есть, если я, допустим, слышу пение, которое даже мне не знакомо, то есть я не знаком с этим человеком, и я могу просто по пению понять, какой вот он, злой или добрый. По академическому пению или к эстраде это тоже относится, поймете? Я больше как бы по своей именно профессии. По эстраде не задумывался. Илья, вы пользуетесь своим голосом в жизни, в хорошем смысле этого слова? Я не знаю, может, по телефону вам надо с женщиной какой-то вопрос решить, и вы можете показать свой голос там даже вот как-то так. Вам Бог дал? Видимо, где-то, конечно, пользуюсь, потому что это уже на автоматизме. То есть все певцы, у них, в принципе, уже даже разговорный голос, по разговорному голосу слышно, что голос поставлен. Угу. И можете иногда, если это надо, свой инструмент включить. Да, конечно. Угу. Если это необходимо, то почему бы и нет? Угу. Что не любит голос? Есть масса разговоров, что нельзя орехи, мороженое и так далее и тому подобное. Вы согласны с этим? Все сугубо индивидуально. Я знаю певцов, которые могут есть спокойно мороженое и спокойно выходить на сцену, петь, и ничего с ними не случается. Ваш голос что не любит? Вот как раз-таки я практически не ем мороженое, потому что у меня, видимо, какая-то есть аллергия, поэтому я его не употребляю. Могу только в отпуске себе это позволить. Голос не любит стрессов, не любит, когда мало спишь. Надо высыпаться. Самый важный критерий – это сон. То есть можно даже быть слегка нездоровым, но если не будет нормального, хорошего, крепкого сна, можно сказать, что следующий день он будет потерян просто. Перед спектаклем стараетесь выспаться? Естественно, конечно. Выспаться, поменьше разговаривать. Даже так? Да. У меня мнение такое есть, может, я не прав, что у нас большая часть нашего общества не понимает оперу и на русском языке. Что уж говорить про итальянский или еще какой-то язык. Согласны с этим? Вот о чем они поют-то? Понимаете, опера – это такой жанр, не как, предположим, 3-минутная песня, да, потому что все-таки, чтобы сходить в оперный театр, нужно идти туда подготовленным. То есть надо знать хотя бы сюжет, нужно понимать немножко замысел композитора, и тогда все станет ясно. Илья, среди множества оперных партий, которые вы исполнили, есть любимая, не знаю, с точки зрения музыки, образа, характера героя? Да. Есть партия герцога Мантуанского из оперы Верди «Риголетто». Очень красивая музыка, очень красивый образ, хоть и он и там и отрицательный, это отрицательный персонаж, но потрясающая музыка у нас и потрясающая постановка. И вот это одна из самых любимейших партий. Илья, вы же не просто поете, вы играете, вы и драматически, как артисты. Вы, конечно, да. Как показать любовь к героине, к партнерше, а ты ее не любишь? Она просто Маша, с которой ты в кулисах здороваешься, а может и не очень здороваешься. А на сцене надо показать любовь, страсть, чтобы мы в это поверили. Где взять эту правду? Для этого нужно иметь опыт. Это как у артистов драматического театра, также у нас в институте. Учили? Там же нас учили сценическому образу,
мастерство актера, как нужно правильно это делать на сцене, чтобы это было правдоподобно, чтобы зритель поверил в то, что мы делаем. Между вами там страсть, любовь и конечно, чувства. да. Все А это партнер очень важен. Это же как крючок с петлей должно быть на сцене, вот чтобы вот этот, он тебе тоже отвечал, и вот, ну, Естественно, ансамбль конечно. был. Естественно, Не конечно. тянул одеяло на себя. Конечно, мы должны быть на одной волне, делать одно общее дело, и каждый должен понимать, что он делает, и тогда получается правдоподобный спектакль, и зритель сразу же видит, хорошо ли это сделано, или это просто, так скажем, вышли люди, что-то попели, постояли, он туда встал, Приклеили сюда. бороды, заговорили нечеловеческим голосом. Примерно так. Да. Слова забывали? Было такое? Было такое, да. Каюсь. Что чувствуешь в эти секунды? Расступись, земля, провалюсь? или- Конечно, становится сразу так страшно, паника, думаешь, что делать, но профессионализм всегда Выруливаешь. выкручиваешься. И это, если, допустим, опера не на русском языке, там проще. Вот. И чтоб никто не догадался, что это Да. песня для него. Такое бывает нечасто, но было несколько раз. Артисты иногда говорят, что, ну, как это называется, колятся на сцене. Вот бывает смешинка какая-то попадет, или что-то там, партнер там. Есть такое, я даже сам люблю пошутить над партнерами. А потом за кулисами: Слышишь много, наверное. Зачем ты это сделал? Говорю, ну, ты стоишь такая грустная. Я решил что-нибудь там, чертинку добавить. некую. да. Ну, а бывает, что вы тоже кололись? Как-то, ну, трудно сдержаться там, видя то, что не видят зрители. Бывает такое, бывает, конечно. И зачастую зритель чаще всего думает, что так оно и должно быть. Так оно и должно быть. Никогда не хочется, не знаю, поп попеть, музыку, шансон, что-то вот для себя, может быть. Знаете, для этого есть караоке. Ну, вот я к Да, этому. то есть это, ну, такая забава, конечно. Забавляетесь? Почему бы не попеть? Ну, конечно. Кстати, об эстраде. Вот смотрите, Басков же когда-то был оперным певцом. Сегодня прекрасно шарманку поет, зарабатывает намного больше, чем оперный. Нет такого желания попробовать себя? Ну, скажем так, до знакомства с оперой, конечно, я мечтал Смотрели быть в ту сторону. эстрадным певцом, мечтал быть эстрадным певцом. Более того, в юности очень плотно увлекался и рок-музыкой, и даже бывает периодически до сих пор увлекаюсь, и всегда мечтал быть рок-звездой. А потом просто в моей жизни случилась опера, и я не смог устоять. А как случилась опера вот на такой почве, когда парень не роком увлекался, там, и эстрада, и вдруг случилась опера? Ну, Что превалировало, что победило? этот вот Эверест захотелось покорить просто-напросто, вот и все. То есть вот именно как раз-таки в рамках эстрадной рок-музыки мне стало тесно. И я подумал, что почему бы не попробовать именно себя в классическом академическом пении. И когда уже я начал замечать, что у меня получается, а я надеюсь, что у меня получается. Вот. И я подумал, это же здорово, это же прекрасно, почему бы дальше бы не продолжить. Вот как-то так вот и по сей день я продолжаю грызть этот гранит, забираться на этот Эверест по камушкам. И края не видно. Пока не видно. А что чувствуешь, когда стоишь на сцене, а перед тобой там условно 1000 человек, и вот эти овации, вот эта благодарность людская, вот что ты в эти секунды чувствуешь? Знаете, это такое чувство очень, очень сложно вот описать. Это наивысшая, не знаю, форма экстаза, наверное, как-то так. Наивысшее удовольствие, удовлетворение. Наивысшее удовольствие и, знаете, облегчение такое. Прям. Сложно очень передать словами. А после спектакля сил нету? Вот бывает, как спущенный шарик.
Бывает, конечно, бывает. Особенно если это очень сложная партия, если это очень сложный спектакль. Иногда даже сложно потом из гримерной комнаты пойти сразу же домой. Нужно хотя бы минут 10-15 Посидеть, там, сюда остыть, прийти. да, прийти в себя, выключиться и понять, что вот все, сейчас вот работа закончилась, пошли домой. Родители приходят на ваши спектакли иногда? Не часто, просто они далеко очень живут, но В Владивостоке живут, нет? они живут за Владивостоком. Вот. Не часто могут они себе такое позволить, но я их стараюсь вытягивать. Вы хороший сын, как вы думаете? Я надеюсь. Мама вроде довольна. Ну, мама может поругать? Мама может сделать замечание? Сказать, Илья, вот там так, вот тут ты не прав. Да, конечно. Естественно, как и любая мама, для нее ребенок, он не имеет возраста. То есть, если Всегда он остается не ребенком. прав или еще что-то, то всегда вот он остается ребенком. Ну, ваша супруга связана с искусством? Она связана с искусством, но она не музыкант. А кто она? Она специалист по связям с общественностью. Вот, она прекрасная певица, она хорошо очень поет. Лучше меня еще разбирается Да в ладно? музыке. Честное слово. Серьезно? Да. Не трудно жить с человеком одной группы крови? Ну, условно, там, два артиста под одним одеялом. Не тяжело? Абсолютно не тяжело. И вы знаете, ну, так как она не музыкант, вот, то мы друг друга дополняем. Если бы вам довелось пообедать с кем-то из великих людей, с кем бы вы хотели пообедать? Ну, Я бы синоним пообщаться, естественно. Сложно очень сказать, вот прям так вот сразу. Ну, наверное, я бы с удовольствием бы пообедал бы, кстати, с Лучано Повороти, который обожает просто еду. Покушать По он нему любит. это было видно. Понятно. Он для вас маяк в мире оперы? Ну, один из маяков, будем так говорить. Тройка этих самых маяков, тройка певцов, певиц. Вот кто для вас первая тройка в профессии? Это тенора в основном. Вот. Альфредо Краус очень мне импонирует. Лучано Повороти, соответственно, конечно. Вот. И я очень люблю Роберто Аланья, как вот он пел именно, когда был молодой. Илья, вам 36 лет, ну, наверное, уже ближе к экватору жизни она подходит, эта самая жизнь. Вот все отмотав назад, вы бы так же пошли? Так же бы жили? Или что-то бы поменяли, зная все? Наверное, нет. По большому счету ничего бы не менял? По большому счету нет. Я бы, может быть, когда готовился к будущей профессии, я бы, может быть, еще бы более трудолюбивее бы был. Наверное, так. Все-таки таланта мало, пахать надо. Естественно. В нашей профессии только так. По-другому никак. То есть все, как сказать, бесплатный сыр только в мышеловке. Теплое море или горячая баня? Баня горячая. Правда или безопасность? Правда. Любимый цвет? Красный. Мясо или рыба? Мясо. Рюмка водки или бокал вина? Бокал вина. Во сколько лет вы первый раз поцеловались? Ух. Ну, в лет в 7, наверное. Ничего себе, вы Ну, это правда был такой поцелуй, что можно ли его назвать? Оказывается, вы не только пели в детском саду. Да. Да, было дело. И последний вопрос, Илья. Что вам хочется от этой единственной жизни? Да, я бы, наверное, выскажусь какими-то общими, наверное, фразами. Спокойствия, любви, добра, честности и как можно больше делать хороших дел и развиваться в своей профессии. Спасибо. Вы были искренни. Спасибо вам. большое. Это был Илья Астафуров. Мы говорили о самом главном и интересном – о человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.